Так как ванна у нас здесь отдельно стоящая, мы сначала выкладываем первый ряд плитки, ждем, когда она высохнет, и на следующий день мы начинаем возводить верха. И плитка у нас здесь 80 на 1,60 м, а ванна у нас всего 3 квадрата, очень маленькая. Вот такая красота у нас по итогу должна получиться.